Телефон пришел к нам уже разобранный, как вы видите на видео. Ни Wi-Fi, ни Bluetooth не работают, потому что за них отвечает одна и та же вот эта микросхема. Итак, что нужно сделать, чтобы вот это чудо-приблуда пофиксило нам Wi-Fi? Сначала надо разделить половинки, чтобы добраться до микросхемы Wi-Fi. Мы этого делать не будем, потому что телефон к нам пришел после другого сервиса, уже разобранный. Спасибо за это. Нам же нужно сначала впаять микросхему памяти, вставить в программатор. Он сам на просторах файловой системы найдет необходимые сертификаты, запомнит их, потом запишет микросхему Wi-Fi, которую сейчас производит компания GC. Хоть микросхема уже и приходит с BGA-шарами, мы все равно накатываем свои, потому что там должен быть свинцово содержащий припой. Зачем вам это знать? Да не спрашивайте.